На гостях вже є Костянтин Погорілов, активіст Євромайдану у Харкові, доброго ранку. Тільки що був у нас був у нас інший гість Володимир Горбач, якого я теж питала, що там у Харкові, бо зараз всі так захоплено, говорять. Ну як захоплено в поганому значенні цього слова, говорять про події в Одесі на, на сході України, зокрема в Донецьку, в Луганську. Що відбувається в Харкові? здалося так. Є таке враження, що після того, як сталося те, що сталося з Кернесом. Харьков якось затых. Нема и новин, Там все спокойно. Спокойно. Это так в кавычках. Все постоянно какая-то эскалация идет. Народа куда-то, какие-то передвижения. Но слава богу, что мы... Ну, я считаю, что мы уже на данный момент контролируем ситуацию. Я больше активист, конечно, Харьковского автомайдана и Киевского. Ну, то есть, когда здесь были дела. Вот. Мы максимально, то есть Автомайдан чем занимался в последнее время, при поддержке наших киевских братьев-автомайданцев, э, максимально мы разукрасили город и показали, что мы украинский город. То есть у нас все столбы, все, ну где только можно повесить флажки. Э, даже был такой, ну не флешмоб, но организовались ультрасы. Закупились, запаковались флажками и все места, в которые можно вставить украинский флаг на каком-то учреждении, доме не знаю, везде висят флаги. То есть, они прошли, повесили я не знаю, сколько флагов. Все, максимально мы разукрасили максимально столбы, там все то, что и смотрится картинка, украинская полностью. Но э, сепаратисты наши тоже братья, в кавычках, ходят, зачеркивают все это. Каждую надо зачеркнуть или пририсовать ленточку Георгиевскую. Ну на самом деле, ну, я думаю, что все будет хорошо. Уже по 60 тысяч, которые штурмовали ОДА полтора месяца назад. И 450 максимум человек, которые собираются, это очень много женщин, там пенсионеров, очень много. То есть молодых, активных очень мало. То есть осталось. Ну, мне кажется, уже, ну, человек 200, которые могут что-то сделать. Это ну, сбоку, ре... с... сбоку Да, сепаратисты. Ну, это реальная цифра. Все остальные бабушки и женщины, но женщины на самом деле, по-моему, страшнее, чем мужчины. Ну там, да, мы часто очень да. сегодня видео с нашей коллегой Миталкой Тарасовской. Там на ней кидалась как раз женщина да. таких средних руки Да. Вот и Мы больше всего их бы, мы ни с кем не деремся, мы убегаем. Ну зачем нам драться, бить людей? Нам проще убежать. Ну зачем? Мы можем их побить. Ну а смысл в этом? То есть картинка опять для Путина. Но э, первая картинка с Ультрасами, которая, которые дали отпор. Когда мы... Когда это было? Что Это был футбол. Днепропетровск играл э, с Харьковом в Харькове. И э, была хода за Единую Украину. Объединились. Но ну, я считаю, ну, от, как с Днепром. Вот, вражды, по-моему, у нас ни с кем. Ультрасов нет такой. И они объединились. То есть это такой пример глобальный, я считаю объединить ультрас это ну блин как две военные бригады объединить ну, противников но мы знаем что они объединялись еще когда тут Киеве все было только оголосили про такое там часовое перемирие докид за все и вот ну, не заканчивается но они знаем. показали очень хороший пример смотрите вот это, это видео ну, что, да что, там было это ну, хода с песенкой с популярной очень много народу так про присо... Путина песен, да, песня да песня про Путина вот Потом, вечером, когда мы слушаем рацию штаба противника, ну, то есть есть специальные люди, которые все это слушают, анализируют, ну, помогают нам. В акции, когда участвовал автомайдан, мы ехали сзади. И вечером уже мы услышали, когда анализ был нападения, антимайдана на ультрасов, они сказали, сзади ехали, автомайдан ехал, и ну, ну, получились как сзади щитом у них. То есть они хотели постоянно напасть сзади, но очень много машин было, и такая да, сфера мы у них как щит получили. Вот, и поэтому они не напали, там было место, в котором им, ну, реально они были, ну, хотели напасть. Но они обошли с другой стороны. Когда уже подходили к металлисту, Uh, уже тогда э uh, начали ребята прибегать и говорят, что сепаратисты, ну, бегут оттуда с палками. И вот это была стычка на этой улице так, на притан. Ну, але це не було настільки а uh, погано, все, як це сталося в Одесі. Ну, да. Планат. У нас намного тише було. Ну, во-первых, не стріляли. То есть, ну, если стріляли, там единицы, то есть по нашим ребятам. Uh, Ну, в Одесі було під прикриттям міліції, за спину міліції ну, не... ну У нас бездействовала міліція, слава Богу. Пусть вони краще прячуться. Просто ну, реально міліція в Харків вибігала. Дівчатки тащили, толкали міліцію, щоб вони допомагали, там защитили. Ну, ми бачимо, що приблизно схожі дії міліції у всіх східних регіонах. No. А, тобто на вулицях зараз Харкова спокійно. Нічого ну, Те, що ми бачили, там як. То это кровь ну, да. и веки сейчас каких-то массовых э, акций. Ну, это вообще минимум спокину, а зараз... Это такой минимум. Вот. Ну, по Одессе там посерьезнее. Я считаю, что Одесса прошла три месяца Майдана за один вечер. То есть она сделала все, вот этот промежуток она прошла за... Я и от Одессы этого не ожидал. Одесса настолько, ну, я не знаю, они... посміятися більше, ніж подратися. А оказалось, що... Ви якимось чином берете участь? Автомайдан, зокрема, Харківський, долучається до того, що відбувається зараз в інших східних регіонах і в Південній? Да. Що ну, це за розвідка, такова? в основному. М? В основному розвідка. Розвідка? Ну, да. ну, есть... ну, так. Да. Це, ну, автомайдан, тільки цим може допомагати глобально. Як це виглядає? Ну, розвідка, як... Разведка как разведка, это секретная информация. А тут уехать оттуда, отплаштовать эти какие-то акции? Ну, это нам не под силу. Тут, это, ну, акции, смотрите, в Донецке, помните, акцию, которую побили машины, очень много ведет. Это наши ребята тоже там были. Киевляне, ну, в смысле наши киевляне. То есть я родился в Харькове, живу сейчас в Киеве. Но так как нужно быть в Харькове, я... Максимально стараюсь бути в Харкові. Ну просто дуже багато зараз заявлю. Ну якби такий крик душі одеситів. Напевно, бо там є люди зі східних регіонів, які кричать, коли треба було їхати в Київ, то їхали в Київ, а зараз нам yeah. ніхто не їде, не допомагає. З іншого боку, поїхати до тих означало би дати підстави, говорити, що це не місцеві себе відстоюють, захищають самі, а панаєхавши. Тому, ик вы думаете, не имеет смысла туда ехать, или, или ну, едут на деле? Ну, едут. Все уже там, Все, кто должен быть, ну максимально, кто знает город, то есть каждый поехал туда в тот город, который, в котором он может максимально помочь, организовать, найти какие-то связи, соединить людей, соединить группы людей, которые у нас даже в Харькове очень много людей самооборон, которые не могут сами себя в кучу собрать. То есть они вроде бы есть, но от них толку ну, никакого. Организаторы есть. Да, то есть много организаторов, но как а. не работает как структура именно. Ну, я считаю, что ну, неэффективно. Просто помните, когда видел, когда женщина вот это добивала мальчика угу. на ступеньках в метро. Социальная да. да, 20 лет. Mm. Вот, ну, даже в таких моментах. Когда самооборона, я считаю, должна, вот если Евромайдан собирается, то самооборона должна обеспечить какую-то минимальную хотя бы безопасность. Ну, и я считаю. То есть, если это самооборона какой-то. А если не самооборона просто, то, ну, это как милиция. Ну, она есть, но. Ми стараємося від нього подальше і, і смотреть, щоб ззаді ще не отримати від них. Зараз всі говорять про те, що до 9 травня все буде тільки загострюватися. А в Харкові на 9 травня завжди щось відбувалося. От як собі така традиційна картинка для Харкова 9 травня? Ну, з флагами за перемогу, я думаю. Це да. таки цього року це буде, я думаю. Ну, не думаю. Ми зараз робимо э, опрос. Э, щоб вийти з георгиевской ленточкой і з флагом України, тобто есть совместная ленточка. Паразить сепаратистов. І як? Ну, Це... не знаю. Ну, поки йде опрос. Це серед кого... uh, ну, в інтернеті, в своїх групах, перевіряємо, як люди реагують. Ну, ми хотіли, Ну, изначально ідея була виходити з георгиевскими ленточками, з флагами України. Это же какой-то сбыток с ворога. Ну, так как. Нестандартная ситуация, они не понимают, что делать. Может быть, слышали, когда киевские друзья наши с Автомедана запустили квадрокоптер? Не слышали этот прикол? Запустили квадрокоптер с флажком Украины. Когда был митинг под Лениным в Харьков. Квадрокоптер это... Ну, с видеокамерой, которая Вот. Люди. Увидели этот квадрокоптер, сначала там начали аплодировать, увидели этот флажок. Внутри, понятно, у нас тоже разведка работает. Они говорят, это сейчас нас снимут всех, и будет как с той женщиной, которая нечаянно зацепила голову этого мальчика в метро, и нас всех арестуют. Ну, это так, внутри, то есть, ну, чтобы вы понимали, сколько раз она, 10 зацепила там его, нечаянно. Ну, да, нечаянно они начали бросать в него камни. <laughs> ну, то есть, что было в руках, там начали бросать. Он же шлетает с одной стороны в другую. И они как этот, как стадо. Пфу, в одну сторону. <свят> это 400 человек <свят> в другую. видео <свят> <Со свят> Ну, именно э, квадрокоптер, когда упал, он повредился. Но есть видео сбоку, когда снимали. И у ТСН, по-моему, было. <свят> ну, это видео. Очень много там просмотров, кстати. Вот. И эти женщины, так называемые, вычислили нашего человека, который управлял квадрокоптером. Побежали на него. Там начали... Ну, у нас стояла машина, в которую он должен был сесть. То есть мы его посадили в машину, машину потом пинали ногами, пока она отъезжала. Ну, то есть ужас. Вот. И в этот же день они выбирают народного губернатора. Где-то 250 людей выбрала, может, слышали, народного губернатора под Лениным. Ну, в принципе, если так выбирать губернаторов. И они хотели делегировать его, чтобы он полетел к Януковичу, и тот подписал, что он народный губернатор. Mm -hmm. То есть, ну, я думаю, что все скоро закончится. No, так на 9 травня, вы думаете, что что-то таки будет? Вы торчкаете? Ну, no, вот мы ступень. раньше ждем. Ну, я думаю, с 8 там начнут. Ну, максимально готовимся. Не знаю. Просто... Э -э Майдан и то, что происходит э, сейчас по всем областям горячим, идентично. То есть э, нет человека... Да. То девять. есть э, никто не хочет брать на себя ответственность. То есть нужно делать кардинальные какие-то меры, принимать, как то, которые должны были сделать еще, я не знаю, сколько недель назад, провести эффективно и когда в Славянске не было такого очага, и в других городах. То есть они делают то, то что надо было сделать три недели назад. Когда Автомайдан, может помните, мы просили, чтобы объединились вокруг одного кандидата, лидера на Майдане. Они не объединились. И сейчас опять же точно так. То есть все происходит. Нужно объединиться вокруг одного лидера и ударить точечно. То есть точечный удар всегда сильнее, чем одной силой. Uh, еще хотели, хотели поговорить, вы сказали, что ну, на 1 травня тоже была демонстрация? Да, были, но ну, не глобальные. Человек, не наверное, ну, чуть больше тысячи. Тогда арестовали эту девушку, 16 лет, э, которая жила в ФЛАГ. Uh -huh. э, родители у нее в России, она 16 лет, э, палит ФЛАГи. Ну и она, я вам скажу, сильно не переживала. То есть, ну, арестовали, там. ну да, то есть подумаешь, там, тафлах флаг спалила, там, 16 лет, родители в России. Ну, не знаю, как. То есть, я показываем как Ну да, это митинг. первый А там ничего особенного не было, все, прошло мирно, спокойно, больше Ну да, покричали немного там. Это, наверное, последнее видео, на котором... А, вот эта женщина, которая гастролирует по разным городам. Вот, И, я ее нашел специально, заснял, ну, больше людей узнавало ее. А вот, посмотрите, у нас флаг сделали какой, добавили. То есть зеленый, зеленый и синий. Да. Это, это, это флаг. Это флаг эм, Дагестана. Получился. То есть зеленый, э, синий, и красный, это флаг Дагестана. Я не пойму, почему они с флагом Дагестана стоят. Ну, неужели все это настолько плохо? И они считают, что это флаг эм, Харьковской республики. Очень сложно просто даже анализировать, Может, у кого-то какие-то ассоциации ну, с не, Может, это дагестанцы уже приехали? Ну, мы знаем, ну, что ну, ездят там, в Одессу, из Петербурга приезжают, много россиян, может, кто-то из Дагестана заехал. И скажи, что там с прессой? Вы сказали, что выслушивание в ЗМИ всех событий. Ну, смотрите, немного, не конечно, так как у нас российские новости самые получаются левые, то наши новости, которые показывают ну, там, каналы, Само не правые. буду называть их, то есть они перег... ну, будем больше правые. Но ну, ну, российские мы знаем, а сегодня вы чули, секретный указ Путина про награждение ста журналистов за объективное выступление ситуации в Крыму. Вот, ну, это преважно российское телебачение. там. еще не слышал. От, а что за украинские каналы, какие вам выдаются? Ну вот мне кажется, 24-й, конечно, очень сильно, ну, очень хорошо да. нас показывает, ну то есть максимально там и некоторые факты, ну, людей, допустим, да, количество людей. То есть, вот я был там, там у нас было там полторы тысячи. Есть, они говорят, что у нас было пять тысяч. Ну, то есть, ну, не, я считаю, что должна быть правда. Ну и другие моменты, но не хотелось бы. Вот, поэтому хотелось бы, чтобы говорили правду. Чтобы потом не было такого, как мы для России. Нам машины побили, а показывают российское телевидение показывает, как будто мы давили сначала людей, потом мы их стреляли, а на самом деле, когда с регистратора все видео собрали в кучу, получается совсем другая картинка. Добрый, дякую вам дуже.